За підтримки магазину «Мегамаркет». Доброго ранку! Ви дивитесь програму сімейні зустрічі на п'ятому каналі. І сьогодні в мене в гостях заслужена артистка України Ауріка Ротара. Ауріка Ротару. українська поп-співачка. заслужена артистка України, народилася у селі Маршинці Чернівецької області, виховувалася у багатодітній родині, має двох старших братів і трьох сестер. Серед них і Софія Ротару. У складі ансамблю «Черемош», а у с разом з її старшою сестрою Лідією Ротару об'їздили весь СРСР. Доброго ранку, доброго ранку. – Рада вас бачити в нашій програмі пані Ауріко. Знайомте зі своїми дівчатами. З довольствим, це моя дочка Анастасія, і моя внучка Ауріка. І ще одна із внучка але Ну вдома, вона дома маленька. В маленька. раз візьмемо на разве добре. Дуже приємно. Я до речі, маю для вас подарунок від О! Діда Мороза, спонсора О! нашої програми, магазину «Мегамаркет». Кому то я. повезло. Подарунок <связано> чуть біля ялинки. Бачите, Ой, как раз приготували такой... для вас. О, Это есть такой смачный торт. Это тебе. Нам с мамой нельзя. <связано> спасибо. <связано> <Да>. Спасибо <связано> большое. Уже традиційно перед зустрічю із зірковою родиною я купую різноманітні смаколики. Саме зараз завітала до нового мегамаркету, який щойно відкрився на нивках. Тут легко вибрати та придбати смачні гостинці для всієї сім'ї. А різноманіття продукції не залишить байдужими навіть вибагливих покупців. Нагадаю, програма виходить за підтримки магазину Мегамаркет. Я хочу вам сделать комплимент, вы очень хорошо выглядите. Спасибо. Это работа над собой или генетика? Я думаю, что скорее всего, что в первую очередь генетика, ну а во-вторых, еще и работа над собой. Дуже Все вместе. Так. Вы шестая дитина в семье, как оно быть наименьшей в семье? Как вам сказать, и хорошо, и плохо, потому что пока ты маленькая, родители тебя больше оберегают, больше лелеют, больше там следят за тобой. Ну, а старшие пытаются там из-под тяжка пинка где-то отвеснуть, mm -hmm. потому что злится, злятся, потому что ты маленькая, больше внимания. Ну, а вообще очень хорошо, конечно, быть в большой семье, где очень много братьев и сестер, но очень дружная, хорошая семья, которая mm -hmm. дружит всегда. Не бывает ни одного дня, чтобы мы там не перезванивались или там не поговорили. То есть мы встречаемся, пытаемся, конечно, почаще, но не всегда получается, uh -huh. потому что все живут в разных городах, братья у меня живут в селе, там, где мы родились оба. старшая сестра живет в Кишиневе, София живет здесь, в Киеве, мы поближе uh -huh. с ней, мы вдвоем в Киеве. И Лидия живет в Черновцах. Uh -huh. Ну, бывает по праздникам, вот мы встречаемся. Ага. Кажется, что до не меньших детей у родине относятся батьки с наименьшей строгостью. У вас как было? Я думаю, что да, потому что воспитывали больше старших, mm -hmm. особенно мальчиков больше, но девчонок больше жалели, хотя у нас в детстве у всех были свои обязанности. Mm -hmm. Все имели свой фронт работы, скажем так. Семья большая, хозяйство у нас большое было, мы в селе жили, и очень много там, где-то гектар земли у нас было, все нужно все это обрабатывать, и хозяйство большое, и корова, и, и овцы, и гуси, и куры, все было. И каждый там имел свой фронт работы, кто кого кормит, кто uh -huh. кудует корову, кто пасет корову, uh -huh. то есть... Всі працювали на рівні. Угу. Але ж все-таки е, вам вдавалося із братами та сестрами грати в козаків-розбійників да, і ще й ходити до сусідів, вкрасти квіти? Було да. таке? І не тільки. Да, хотя дома ее было полно Но это неинтересно mm -hmm. Черешню, клубнику мы всегда воровали Мы только ждали, чтобы родители легли mm -hmm. спать Мы тихонечко через окошко Особенно я росла с братьями больше Соня уже с Лидой и Зиной уехали Из mm -hmm. родительского дома Ну а мы с братьями уже Ближе по возрасту и росли вместе мы через окно убегали И на всю ночь там mm -hmm. Играли казаки-разбойники Или перед экзаменом в школе Цветы воровали, либо на черешню ходили. Ну, пару раз было так, что через окошко домой запрыгиваем, mm -hmm. а там папа с ремнем сидит на стульчике. Раз... Да, бочит. конечно. <laughs> По-разному. А какие дитячие погоды для вас на ясковище? Воспоминания именно с, с родного дома, с детства всегда самые яркие. Угу. Чтобы там не было всякие там, приключения, которые мы там дома с братьями, сколько мы играли, сколько мы там, мы там с братьями потом и, и я пела на свадьбах, они играли, то есть, ездили по, -по всем все, и даже на выпускной вечер свой не попала, потому что у нас ну, была так сказать халтура, ага. мы играли, да, то есть все, что касается родного дома, родного села, это всегда такие теплые хорошие воспоминания мы, кстати, да, про халтуры, про то, как вы свои первые деньги да. заработали еще в 4 года. 4 года, да, да, было, было такое. Я участвовала в самодеятельности да. в сельской, и я еще маленькая была, 4 года, то заведующий клубом приходил домой к моим родителям, отпрашивал угу. меня, и ездили в соседние села, там, ну, концерты. Угу. Mm -hmm. Я выходила на сцену, мне ставили табуретку, потому что еще маленькая была mm -hmm. Меня на табуретку ставили. И вот на одном концерте люди собрали mm -hmm. рубль, я помню. <laughs> рубль. Рубль Принес... заработали. Зараб да. Да. Принесли mm -hmm. мне рубль mm -hmm. тогда. Mm -hmm. Это был mm -hmm. мой первый заработок. Четыре года. <laughs> а на что <счет> вы <laughs> На конфеты, конечно. Да, на... <laughs> Я знаю, что Анастасия имеет також музыческие здивности, але все ж таки выбрала биш точні науки. Я закончила музыкальную школу по классу фортепиано, но я не могу сказать, что у меня это было желание идти на сцену. Но я закончила больше для себя, а для общего развития. Угу. Она как закончила музыкальное училище, больше к фортепиано не подходила. Сейчас уже сяду с ребенком, буду уже учить дочку. вспомню. А так у меня никогда не было такого огромного желания заниматься музыкой. А у Рика? Занимается музыкой? Пока еще нет, но скоро начнем. Потому что уже фортепиано есть, все есть. Начнем скоро заниматься, найдем преподавателя. Она да, занимается в театральном кружке, она занимается танцами, Кстати, да, там. все всем Вы пока вот. А ты уже знаешь, когда вырастешь, э, кем хочешь стать? Да? Поделайся, расскажи. Кем? Скажи, кем ты будешь? На сцене. На сцене? С mm -hmm. пивачкой? Молодец. Дай руку. <laughs> <дай печь>. Молодец. <laughs> Ваши сестры и браты вы все спеваете. Да. Скажите, это любовь до спива до музыке от тата? Скорее всего, что да, потому что папа мой, он всегда мечтал, быть певцом. Ну, uh -huh. тогда времена были другие. Он пел очень хорошо. У нас не проходил ни один праздник в доме, чтобы не было песен. Uh -huh. И собирались все родственники, и они вместе пели, ну, такие красивые многоголосие, что мы просто заслушивались. Очень жаль, что тогда невозможно было вот все это записать, чтобы осталась память. Но папа всегда, он и в, в армии был, и запевал, и на фронте тоже, потому что он прошел всю войну до 1945-го, до Берлина. Вот. Ну и он, видно, передал нам эту любовь mm -hmm. всем, потому что мы все вместе пели вместе с ними дома. По вечерам все знали, что в семье Ротару поют. Мы садились там в саду у себя и там многоголосие тоже пели, там народные песни, народные mm -hmm. и русские, и украинские, и молдавские. Вот именно народные песни. Вы, Выдорачи вступили до чередневойсекого музычного училища под влиянием старшей сестры Софии Ротар. Нет, и? просто я хотела быть певицей так. и я именно выбрала бы после школы я поступила в черновицкое музыкальное училище на дерижско-хоровое отделение и я попала именно к тому же преподавателю и у которого занималась София тоже. а закончила педагогичный. а потом после так. училища я в одессе закончила МУСПЕД. Ага, да, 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 да. Ваш тату был виноробом, да. И ваши братья продолжают его справу и сейчас, так? Да, да, да. У нас братья, особенно вот Толя старший, он э, взял в аренду землю там в колхозе mm -hmm. именно в том месте, где можно сказать, что папа рос, mm -hmm. что там был такой домик, и он туда ходил каждое утро, там помогал всем. Ну, а потом уже там, когда он стал бригадиром виноградной бригады, вот у нас mm -hmm. в колхозе в селе то он там в этом домике и они вино делали и вокруг такие виноградники были и вот толя старается сейчас все это возобновить он тоже посадил винограда очень много он посадил сливовый сад очень красивый он ореховый сад посадил и вот он там просто Жевать. живет с этим да а младший у него другой бизнес и он там магазин открыл такой вот Ви своєю сестрою Лідією 10 років виступали на сцені, але я знаю, що перший ваш виступ був спонтанний, правильно? Правильно, правильно. А чому да. саме так? Розкажіть. так вийшло. коли поступила в Черновицьке музикальне училище, при Черновіцькій філармонії створювався ансамбль Чаремош, угу. куди пригласили Лідію сестру мою. Ну а я в это время училась в училище і жила у нее. Угу. Вот. И уже почти каникулы были, первый год заканчивался, и я решила поехать с ними на концерт. Они там работали по Черновицкой области, mm -hmm. поехать послушать концерт. Поехала вместе с Лидией. Перед концертом наш музыкальный руководитель Леонид Затуловский говорит: девочки, подойдите к фортепиану, давайте спойте что-нибудь вместе. Мы спели песню, мне нашли там сразу же какую-то юбку, кофту, и в этот же день я вышла на сцену. И так я стала работать в Черновицкой филармонии. О, что их Да. Ваши сценичные костюмы вышивала самая мама. Так? Нет, сценически нет, нет сценически нет. Она вышивала, она любила очень uh -huh. вышивать. Она вышивала очень красиво бисером uh -huh. э, рубашки такие вышитые uh -huh. буковинские uh -huh. наши. Uh -huh. Потом вышивала на очень красивые рубашки у меня остались белый лен и белым uh -huh. шелком вышито uh -huh. очень красивое. Вот она любила вышивать, видно, вот это мне передалось тоже, потому что я тоже обожаю вышивать. Я вот по вечерам сажусь, когда дома есть время, это да. Я также сажусь, тишина, и я вышиваю просто не могу оторваться до двух, до трех ночи. Ого! А Донька вышивает, Анастасия вы? Нет, я не вышиваю, я вышиваю. Мне хватает терпения на такую маленькую мелкую работу. З вашої родини і з і братів всі мали музичні здібності. На початку всі співали на сцені виступали, але лише ви зараз виступаєте і співаєте зі своєю старшою сестрою Софією Ротера. Чому так сталося? Як думаєте? Ну, вже як би і возраст, і кожен осел там. Мальчики у нас там в селе uh -huh. занимаются бизнесом, так сказать. Толя никогда не пел на сцене. Мы uh -huh. пели с ним, там могли там так сказать на халтурах на день mm -hmm. рождения вот попить он играл на бас гитаре и пел mm -hmm. хорошо но он сказал что это не мое говорит вы поете поете кто-то же должен дома сидеть и работать mm -hmm. <laughs> вы будете домой возвращаться вот ну, а Женя очень долго пел в ансамбле «Оризонт» mm -hmm. в да. Кишиневской филармонии да но потом вернулся домой и я сел тоже дома с женой с, с ребенком ну а Лидия в Черновцах, она тоже занимается там своим бизнесом, тоже mm -hmm. осела дома. Ну, а я уже только с Софией, мы остались вот в Киеве uh -huh. и еще продолжаем uh -huh. работать. Как взагалі проводите вильный час? Чи вдається вам взагалі зустрічатися з всей родиною? Большой семьей. Uh -huh. Большой семьей, да, редко. Мы последний раз встречались на свадьбе у племянницы. Uh -huh. У моего брата, у Толи, дочка замуж выходила, то мы там все собрались. Ну, это было год назад. Да. Год, полтора раз, почти, раз да. Год ездить. Да, потому что все заняты, у всех работы, все некогда и некогда. Может быть, мы в этом году на Рождество поедем. До Батьковской да да, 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 да. В одном своем интервью вы сказали, что вы однолюб, так как и ваша старшая сестра София Михайловна. Скажите, где вы познакомились с своим человеком Владимиром? Ой, это было... Во время, когда взорвался Чернобыль, uh -huh. мы в Черновцах работали, в Чернобыльской филармонии, и у нас музыкальным руководителем был Александр Тищенко, он uh -huh. из Киева сам, Наташа, его жена uh -huh. Гончарова. Приехала к нам туда, когда взорвался Чернобыль, она уехала из Киева, приехала в Черновцы. Uh -huh. И приехала она вместе со своим братом. Uh -huh. И вот я с этим братом и познакомилась там, oh в Черновцах, да, и потом вышла замуж за него, да. Uh -huh. Кажется, что он хотел на ведь первый вечер на Да, на он первый дружитись. вечер нашего знакомства сделал мне предложение. Да вы еще? <laughs> да. Ну, уже... да, было такое, было. Какие вы имеете семейные традиции вашей родины? Традиции у нас какие? У нас мы очень любим Новый год. У нас в семье очень так и Пасха. Пасха, Пасха, Новый год и Рождество. Вот мы три праздника, когда к нему относимся так вот. С трепетом, с любовью. Мы всегда украшаем дом, мы всегда накрываем красивый стол, как положено. И очень любим гостей, которые приходят, любим угощать всех. Вот мы вот Стараемся делать те блюда, которые вот угу. э, еще я делаю то, что делала мама моя. Ну, а что-то новенькое еще угу. появляется. Мы, мы стараемся красиво все украсить и я принимать знаю, гостей. Еще есть еще одно хобби вашей вашей родины. Вы очень любите рыбалку. Да, все, да, да. Я обожаю рыбалку. Вы знаете, мы когда приезжали раньше домой, родители наши говорили, что мы вас не видим, потому что мы приезжали домой и уезжали сразу же там на озеро куда-то. Целыми днями сидели с э, mm -hmm. удочкой. Так они дома вырыли такой ставочек, запустили рыбу. говорит, рыбачьте mm -hmm. тут, чтобы mm -hmm. мы вас видели. Mm -hmm. <laughs> вот. Знали, что мы просто сумасшедшие по рыбалке. Все у нас любят рыбалку. Mm -hmm. А я знаю, что ваше ваш улюбленное свято э, – Старый Новый Рик. Да. Чем да. у Старый Новый Рик? А вы знаете, мы когда маленькие дома еще были, у нас в селе никто не праздновал с 31 на 1. У нас не было этого праздника. Mm -hmm. Мы всегда праздновали Рождество 7 mm -hmm. числа, и с 13 на 14 праздновали Старый Новый год. Mm -hmm. Вот, вот mm -hmm. этот праздник. И мы его до сих пор еще празднуем. Вот Новый mm -hmm. праздник, потом еще старый обязательно. Mm -hmm. Не знаю, это вот так запомнилось с детства. Mm -hmm. что мы ждали это, этот вечер, мы брали трассу эту и по, по селу каледовать. Анастасия, а ваши святое кино, у любой Наверное, все-таки Пасха. Она как-то связана больше с традициями. все утром ночью темно, все идут в церковь. Мне все нравится этот процесс. Я уже у речку пару лет уже берем, уже приучаем дальше следующее поколение. Да, мы печем Пасху. Да. Расскажите про себя. Чем вы занимаетесь сейчас? Я сейчас занимаюсь семьей. Угу. У меня вот две девочки, две дочки. Угу. Вот, Ну, пока так. Последнее время дома больше. Угу. Чем Еще старшая донечка занимается? Старшая занимается в садике. Заканчивает в этом году. В сентябре идет в школу. Младшая дома младшая полтора, год... я полтора года. Полтора, полтора года. Маленькая, как звать? Вероника. Часто доводите из с родиной и за курдом Какие ваши улюбленные места? О, мы любим теплые края. Мы с Настей очень любим теплые края, поэтому мы зимой, когда получается, стараемся куда-нибудь в теплые края. Ну и летом на море, конечно. В прошлом году они ездили с детьми, а я не поехала, потому что у меня там Фазенда. Mm -hmm. У меня есть огород, у меня Ого. есть все где-то там, что я люблю покопаться в земле. Ну так человек еще, сельский. Да еще заждды сады то на городе? Всё. абсолютно mm -hmm. все у меня все. Картошку нет. Уже в этом году первый раз не посадила картошку. так картошка тоже mm -hmm. была. А так и все. И все овощи: морковь и буряк да и вы петрушку сказали, и что... перец, и помидоры, и баклажаны. Капуста, все, да? что хотите. Да, Бег все. Не проедется чутка. Приезжайте, посмотрите. Скоро новый рик, чтобы вы побожали нашим глядачам. Хочу пожелать всем мира, достатка, любви, благополучия, чтобы в каждой семье был уют, тепло и достаток. Я присоединяюсь, чтобы в каждом доме был мир, гармония, чтобы вся семья собралась вместе за одним столом и чтобы все близкие всегда были рядом. Я Ми вас також вітаю роком з родичними святами, щастя, любові Взаємно. вам достатку. Ну а наша програма вже підійшла до завершення. Бажаю вам в новому році злагоди та любові у вашому домі. Зустрінемось рівно за тиждень на п'ятому каналі. за підтримки магазину Мегамаркет.